Здравствуйте, дорогие друзья! От души благодарим всех, кто откликнулся и помог нашим девчонкам на вылет. Сумма на всех была собрана благодаря вам. Но у нас случилось ЧП. Ни мама со щенком, ни такса у нас не вылетели. Маму со щенком у нас не выпустил Аэрофлот. Это уже не первый претендент с этой авиакомпании. Мотивируя это тем, что в одной переноске должна лететь одна собака. А вот как полетит подсосный щенок один, их не волнует. Чем руководствуется компания, принимая такие условия вылета, я лично объяснить не могу. И я думаю, что ни один разумный человек это не сможет объяснить. А такса не вылетела, потому что в последний момент у нас сорвалась передержка, на которую мы рассчитывали. Других вариантов у нас в принципе не было, так как мы были уверены в этом человеке. Таксу после болезни на массовые передержки не принимают, поэтому была договоренность с индивидуальной. Но, к сожалению, человеческий фактор никто не отменял. Единственное, что в данной ситуации успокаивает, это то, что не пропали места. Вылетели собаки наших дружеских кураторов. Огромная благодарность Надежде, что она смогла быстро оценить обстановку, и отправились другие хвостики. В деле спасения бывают радости и неудачи. Но мы идем вперед, мы ищем для мамы с нашей малышкой места других авиакомпаний, так как и S7, и Якутия абсолютно спокойно отправляют по несколько хвостиков в одной переноске. Поэтому, да, вопрос времени, но мы найдем для них местечко, и они обязательно прилетят в Москву. А таксюши мы продолжаем искать передержку. Если вдруг у кого-то есть возможность и есть желание помочь нашей малышке, мы будем вам очень благодарны. Пишите или звоните на WhatsApp по указанному в конце ролика телефону. Но у нас есть хорошие новости для вас. Мы хотим немножко рассказать вам о новых наших прилетевших хвостиках. Ред, Марси, Лили и Луи, братик с сестренкой, наши шоколадные щеночки-подростки. У них все хорошо. Ну, насколько это может быть? Понятно, что Марси нужно откармливать и приводить в порядок. Она прилетела вся в колтунах. Сейчас ее мы немножко вычесали, приводим в порядок, откармливаем ее. Вкусняшку хочешь? Ой, ты умничка. Ой, ты умничка какой. И Марси умничка, да? И Марси умничка, да? Да? И Редик умничка. Да, Редик, да. И Марсюша умничка. Да какие у тебя усы классные. Ред очень симпатичный, активный мальчишка и достаточно такой смелый и требовательный. Хотя сначала по фото и видео нам казалось, что он очень скромненький. Но сейчас он открылся для нас в абсолютно другом свете. Но это тоже хорошо. Он прекрасно со всеми ладит, он очень хорошо относится к новым людям, спокойно с ними контактирует. Поэтому это только плюс для дальнейшего поиска дома. Наши малыши Лили и Луи тоже освоились, подрастают. Первую прививочку мы им уже сделали. У Лили, у девочки нашей малышки, небольшие проблемы с ЖКТ. Свозила ее в клинику, сдали кровь и даже на всякий случай сдали тест на энтерит. Все, слава богу, отрицательно, кровь неплохая, но я думаю, что здесь вопрос времени, может быть, надо корм поподбирать. Ну, а в принципе, так все неплохо. Луи, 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 сидеть. Не-не-не, подожди. Нет, давай мы с тобой поучимся сидеть. Луи.
Скажи, я никак не хочу сидеть, но я очень хочу вкусняшку. Вот и все, скажи. Я еще маленький. Я еще маленький, да. Вкусняшку я хочу, скажи. А сидеть я не хочу. Ой, какая вкусняшка. Ой, какая вкусняшка, скажи. Я уже все съел. Если кто-то из вас готов стать финкуратором, финансовым помощником на постоянной основе, мы будем очень благодарны. К сожалению, постоянно наблюдается одна и та же картина. Все хотят и готовы спасать новеньких, но как только куратор откликается на них и хвостик попадает на передержку, интерес потихонечку начинает пропадать. Не все, к сожалению, понимают, что забрать с улицы или из ППЖ – это еще далеко не спасение, это только первый шаг. Причем, на мой взгляд, самый простой. Хорошо, если дальше пойдет все по плану. Вакцинация, кастрация или стерилизация. И не потребуется каких-то дорогостоящих лечений или операций, что, соответственно, повлечет за собой серьезные финансовые вопросы. Сколько хвостик просидит на передержке, тоже никто не знает. Некоторые сидят годами. А это деньги. Передержки нужно оплачивать. А помощи с каждым днем становится все меньше. Настоящее спасение – это дом. Вот только когда хвостик находится уже дома, тогда все сделано и все обязательства выполнены. Очень жаль, что, к сожалению, не все финкураторы это понимают. И взяв на себя финансовые обязательства, не все готовы идти до конца, до пристройства и выполнять эти обязательства. Какая у тебя игрушечка! Ой, сколько игрушечек у Дэи! А где уточка? А где игрушечка? Вот она, на-на-на-на-на! Смотри, сколько игрушечек! Ой, какая у тебя утка красивая! Дэя! На-на-на-на! На-на-на! Ой, сколько игрушек! Раз, два! Сколько игрушек у Дэи! А еще мы вам очень хотим рассказать и показать нашу Дэюшку. Посмотрите, как изменилась наша девочка. Ранее мы уже вам рассказывали и показывали, в каком состоянии, в каком виде мы ее забирали из ППЖ. Это та самая девочка, которая без языка и лапки. И посмотрите, как она жила, как она преобразилась сейчас. На самом деле это веселый, жизнерадостный ребенок. Она молоденькая еще. Она очень любит людей, она ласковая, она всегда старается как можно ближе и дольше быть с человеком. Она очень любит игрушки. Она прекрасно ладит со всеми собратьями. Девчонка просто, не узнать ее. Смотришь и радуешься, что у этой малышки изменилась жизнь, и она радуется этой жизни. От души благодарим всех, кто поддержал нашу девочку в тот трудный момент. Сейчас она в безопасности, отъедается, приходит в себя и радуется жизни. Друзья, нам очень нужна ваша помощь. К сожалению, у многих наших хвостиков не хватает финансовых кураторов на постоянной основе. Мы будем благодарны каждому из вас, кто откликнется помочь. Давайте все вместе поможем нашим якутятам обрести дом. Да, путь сложный, путь долгий, трудозатратный и часто затратный и финансово. Но мы же их спасали именно для того, чтобы они стали домашними и любимыми. Друзья, присоединяйтесь к помощи.